Салям алейкум, в эфире программа «Истихаммет». Мы работаем в прямом эфире. Эта программа в переводе означает «направление». Сегодня будем говорить про семейные отношения, выбор спутника жизни, отношения между супругами. Немного коснемся отношений родителей и детей. В этом вопросе мне поможет глава Совета улемов Сулейман Хайруллаев. Хош келди нас. Салям алейкум. Зрителям напоминаем, что мы работаем в прямом эфире, и если есть у вас вопросы, подключайтесь к нашей беседе, задавайте вопросы, телефоны указаны на ваших экранах. Сулейман Аджан, начнем с того, что мы знаем, что семья является маленькой ячейкой общества, и какое ей место уделяется в исламе? Бисмиллахи рахмани рахим, альхамдулиллахи раббил аламин, ассалату вассаламу аля ашрафил анбияи валь мурсалин, набийна Мухаммаду аля алихи ва сахбихи аджмаин, ва ба'д. На самом деле эта тема очень актуальна, она очень важна, и, как вы сказали, что семья является ячейкой общества. Более того, можно сказать, что семья является показателем будущего общества, либо же это мини-государство в государстве. И поэтому ислам с самого своего начала, с приходом Мухаммада ﷺ, уделял огромное внимание семье. Потому что человек для того, чтобы исправить общество, либо же повлиять на него как-то с позитивной стороны, он должен начать сам себя, а затем со своей семьи. И если мы сравним общество, то есть именно семью, какие права были у каждого члена этой семьи до ислама, и с приходом Мухаммада ﷺ большая огромная разница. И поэтому в исламе на самом деле семье уделяется очень огромное внимание, так как является это основой воспитания. Ага, если же говорить, также продолжим тему семьи, побуждает ли ислам жениться рано, и какой возраст считается приемлемым для создания семьи, как для мужчины, так и для женщины? Посланник Аллаха ﷺ в одном из достоверных хадисов сказал следующее: «Я шабаб, ман истата минкум аль-ба'ата фалятазаввадж». О молодежь, кто в состоянии из вас жениться, то спешите, женитесь рано. А также посланник Аллаха ﷺ сказал, что в 4 вещах необходимо спешить. И одно из них он упомянул, это выдача замуж дочери. И поэтому эти все хадисы указывают на то, что ислам побуждает молодежь жениться рано. Рано, и что означает понимание рано, и когда женятся, то есть следует жениться. Во-первых, изначально по законам ислама человек не имеет права вступать в половую близость до совершеннолетия. И совершеннолетие также ограничивается в исламе, что, то есть как и мужчина, так и женщина, они, то есть юноша и девушка, они доходят, созрев половой зрелостью. Они становятся совершеннолетними, и по законам ислама они имеют право в этом возрасте жениться. Но срок, когда возраст подходящий, когда можно жениться, он возвращается к каждому народу отдельно. Например, если в каком-то народе обычно и нормальным считается выдать замуж, например, 18 лет, тогда обычно этот срок, и он одобряется, и он не противоречит исламу. Например, есть страны, в которых, например, девушки созревают очень рано, а также юноши, то есть становятся совершеннолетними, их выдают раньше замуж, может быть, в возрасте 14-15 лет. У нас, например, это считается неприемлемым, и поэтому в срок, либо же возраст, в каком возрасте лучше отдать, либо же выдается, то это возвращается к каждому народу. Это генетически все, наверное, заложено. Но ислам побуждает как парней, так и девушек стараться раньше выходить замуж, так как семья, созданная в период, когда они еще молоды, сохранение семьи всегда легче, потому что это возраст, когда еще характеры, как и жениха, так и невесты, или будущих мужа и жену, они еще не сильно сформированы. И поэтому, то есть, ужиться им и создать семью намного легче, нежели когда брак, то есть создавание семьи, оттягивается на долгое время. Тогда уже сложнее. Если вот говорим про создание семьи, есть ли какие-либо критерии выбора спутника? На самом деле ислам и это учитывает.
Наша религия и это учитывает. На самом деле, пророк Мухаммад, саллаллаху указал в хадисе по 4 критериям в основном выбирают невесту. По 4 критериям. Это богатство, знатность, красота и богобоязненность. Но пророк Мухаммад, саллаллаху сказал: старайтесь жениться на той, которая более богобоязненна. Что означает более богобоязненна? Который больше соблюдает свою религию, больше страшится Аллаха, так как эти качества в ней будут побуждать ее к тому, чтобы она выполняла свои обязательства перед мужем, для того, чтобы она спешила создать семью, сохранить семью и тому подобное. Также пророк саллаллаху в одном из хадисов сказал: если к вам пришел человек, который вам понравился, его нрав и его религия, отдавайте свою дочь замуж. Это говорит о том, что даже человек, когда выбирает жениха, то есть либо же приходит человек свататься, то в этом случае также опекун, отец, либо же брат, либо же дедушка, они должны также выбирать жениха для своей невесты по критериям. Да. Критерии — это самые основные, это богобоязненность и это благой нрав. Однажды один из известных ученых, Хасан аль-Басри, у него спросил один мужчина и сказал: к моей дочери приходят часто свататься, но я не отдаю замуж. За кого ты посоветуешь отдать замуж? Он сказал: если ты отдашь за богобоязненного, то если он уживет, то есть если он полюбит, и у них все получится, он будет носить ее на руках. Но если же, не дай Аллах, у них ничего не получится, то он не будет поступать к ней несправедливо, потому что его богобоязненность не позволит ему это делать. И поэтому, таким образом, ислам также учитывает критерии, по каким критериям должны, то есть, как и жених выбирать себе невесту, также и для невесты выбирать жениха. Соглашаться или нет, да? Да. Такой вопрос очень актуальный. Тоже в кавказских народах есть обычай красть невесту. Как ислам смотрит на это? Можно ли или все должно быть добровольно? Мне тяжело судить по обычаям народа, которого, то есть я вплотную не знаю, то есть эти обычаи, в чем его смысл, но ислам не дозволяет брать в жены себе невесту без разрешения ее опекуна, то есть отца, либо же дедушки, либо брата, который выдает замуж. И поэтому условием никаха является, чтобы опекун дал свое согласие. Это мужской родственник должен быть или отец, дедушка, да, брат? это либо же отец, либо же дедушка со стороны отца, дядя со стороны отца, либо же брат, либо же у нее, если есть сын, например. В этих случаях тогда, то есть имеется в виду сын совершеннолетний, то в этих случаях они являются опекунами. Если опекун не дает согласия, то брак является недействительным. И опять же, мужчина не имеет права приближаться к женщине до соблюдения, до проведения никаха, до читания никаха. И поэтому любое отношение до никаха является запретным. Пусть это будет кража и тому подобное. Хотя я знаю, мои знакомые, которые как бы соблюдают нормы ислама, они говорят, для того, чтобы была эта традиция, как она есть, для того, чтобы обычаи соблюдались в народе, договариваются, якобы крадут, но таким образом они выполняют обычаи, но не переходят рамки, установленные исламом. А разрешаются ли в исламе смешанные браки? Как на это религия смотрит? Смешанные браки в исламе не запрещаются. Аллах Субхану ва Тааля в Коране говорит: и мы создали вас народами и племенами для того, чтобы вы познавали друг друга. И поэтому, если мы посмотрим даже самого пророка Мухаммада, у него были жены, которые были не арабками. Если мы посмотрим в общем историю ислама, то есть у сподвижников были жены не арабы. И поэтому ислам не запрещает смешанные браки, имеется в виду в национальности, но есть критерии и нормы в браках, когда кто-то из жениха либо невесты является иноверцем. Я прерву вас, у нас есть телефонный звонок, мы готовы выслушать вас. Алло. Звонок прервался, можете продолжить. Мы сказали о том, что если люди являются разных национальностей, то это не является причиной отказа в браке, либо же никах является действительным.
и это в исламе не запрещается. Но в исламе есть установлены рамки, это вероисповедание. Например, относительно мужчины. Мужчина имеет право взять замуж не мусульманку при условии, если она является из людей, обладателей Писания. То есть либо же это христианка, либо же иудейка. У нас есть звонок, можно мы примем? Да, пока. Алло, ассаляму алейкум. Алло, мы вас слышим, говорите. Салям алейкум. Алейкум салям. У меня такой вопрос. Вот у турков или у узбеков есть такой, двоюродных сестер берут. Вот. А это у крымских татар, из анашек, из бабашек, из дедешек, я знаю, 7 колен. 7 колен у нас берут. 7 колен. Вот это мне объясните. Вот 7 колен, это от крымского ханства это идет. 7 колен. У узбеков, у иранцев, у турков, двоюродных сестер берут. Спасибо за вопрос, да, Саул. Вот это мне объясните. Сейчас у нас тоже появилось. Вопрос от зрителя. Можно ли заключать браки между двоюродными и троюродными? Вот зритель говорит, что в Крымском ханстве не было такого, что до 7-го колена было под запретом. Как можете прокомментировать? Так же, как задающий вопрос упомянул, что это есть у узбеков, у турков, возможно, у каких-то других народов также. Если мы это оценим с точки зрения ислама, с точки зрения Корана, то Всевышний Аллах установил рамки и самых близких родственников, на ком нельзя жениться, запрещается. Это родные. Что же касается двоюродных и троюродных, об этом умалчивается. И поэтому отсюда берут доказательства о том, что можно жениться на двоюродных, на троюродных, но даже этот закон, который то есть указывается в Коране, он не является обязательным. Он не носит в себе обязательный характер. И он возвращается к народу и к их обычаям. Если в народе не принято жениться на вторых и на третьих, то это также является неприемлемым, если кто-то женится. Потому что тем самым, даже если он сделает дозволенное, то он приведет к расколу и к непонятию, и к бардаку в обществе. И поэтому ислам и это тоже учитывает. И поэтому, если у нас, у крымских татар, не принято жениться на двоюродных, на троюродных, тогда в этом случае молодежь должна остерегаться этого и стараться не жениться. Но есть другой момент. Если, например, уже состоялся брак и узнали, например, то есть через какое-то время о том, что они родственники, может быть, они не знали, были утеряны родственные связи. Как быть в этом случае? Тогда в этом случае уже тот, кто будет выносить решение, он уже должен то есть учитывать здесь и саму семью, и общество, и, конечно же, в первую очередь, это законы ислама. Был звонок, сорвался, поэтому мы в прямом эфире работаем, программа «Истихамед». Звоните, если есть ваши вопросы, наш гость с удовольствием ответит на них. Вы говорили, что мужчина, мусульманин, может взять женой не мусульманку, если она готова принять ислам, я так понял. Может ли мусульманка выйти замуж за немусульманина? Изначально мужчине в исламе дозволяется, мы говорим о рамках дозволенности. Когда мы говорим о рамках дозволенности, это не означает, что мы как бы должны призывать к этому, либо же это является основой. Мусульманин, Аллах в Коране говорит, мужчинам дозволено брать в жены себе не мусульманку, если она является обладательницей Писания, то есть либо же иудейкой и христианкой, если будет дан ей брачный дар. Но это закон, позволяющий мужчине жениться. Относительно женщины, то ислам запрещает это. И Аллах в Коране говорит: «Валя тункихуль мушрикина хатта ю'мину». И не выдавайте замуж за многобожников, пока они не уверуют. И поэтому это является нормой ислама, и это норма в нашем обществе,
в крымско-татарском обществе, также раньше и в Крымском ханстве, то есть за недолгое время то же самое, этот принцип соблюдался, и он был, так как он был, это обычай наш, он был основан на нормах ислама. Еще один такой вопрос. Если так уже случилось, что мусульманин женился на немусульманке, то у них родились дети, то как они должны воспитываться, по каким традициям? Пророк Мухаммад в одном хадисе сказал, каждый мусульманин, каждый ребенок рождается мусульманином. То есть любой ребенок рождается, и у него вера уже заложена в душе. Вера в единого Бога. Но уже когда он вырастает, его родители делают его либо иудеями, либо же христианами, либо же огнепоклонниками. Таким образом, ребенок, если родился в семье, где отец, например, мусульманин, а мать не мусульманка, то дети рождаются мусульманами. И, конечно же, в браках зачастую, где есть две разные веры, например, если он мусульманин, она не мусульманка, хоть и разрешается это нормами ислама, но зачастую бывают спорные вопросы, спорные моменты, когда появляются дети. Как ребенка воспитывать, по каким традициям, по каким нормам религии. И поэтому, то есть тот, кто намеревается жениться, он должен, прежде чем жениться, он должен хорошо это обдумать и заранее обговорить. Даже если его брак по нормам ислама является дозволенным, то те проблемы, которые будут завтра, он обязательно с ними столкнется. И поэтому в этом случае право слова, либо же главенство, это за мужчиной. Также бывают случаи, что сын родился, надо ему делать обрезание, а семья, отец мусульманин, мать не мусульманка. Как в этом случае быть, если, к примеру, жена против, а отец хочет сделать? Это сунна, это обязательно делать, не обязательно? Как в этом случае поступать? Ну, вот как мы сказали, то есть приходят моменты, когда вопросы как бы становятся остро, и одна сторона за, другая против. В этом случае, опять же, если мужчина дома, он главенствует, то, конечно же, последнее слово за ним. Если же как бы большую сторону берет женская сторона, тогда в этом вопросе будет сложно найти какой-то компромисс, но опять же, мы должны понимать, обрезание – это не только какой-то обряд в исламе. То есть обрезание, оно является с точки зрения гигиены полезной, сегодня даже медициной доказано. И поэтому я посоветую таким людям, у которых есть такая проблема, подойти даже не со стороны религии, а подойти со стороны медицины. И тем самым сделать обрезание. Если обрезание, то есть уже не сделано, то есть конфликт обострился, тогда, если уже ребенок вырастет, он сам примет решение, делать им обрезание или нет. Продолжим про смешанные браки. Как поступать в случаях, к примеру, когда дают имя ребенку? Мусульманское, не мусульманское. Могут ли мусульманину, отец, если мусульманин, дать не мусульманское имя? Как в этом случае поступать? Может ли потом ребенок переименовать себя, дать другое имя? На самом деле, такое понятие мусульманское имя, не мусульманское имя, это понятие немножко растяжимое. Пророк Мухаммад, когда побуждал верующих выбирать имя ребенку, он сказал: выберите имя, которое является с хорошим смыслом и с хорошим значением, которое не несет в себе дурной смысл. И поэтому, если имя, например, даже оно несет в себе хороший смысл, и оно не является именем, которое внесет в себе дурной смысл, то если назовут, оно является мусульманским. Но опять же, мы не должны забывать о обществе, в котором человек живет. Если в этом обществе соблюдается традиция, и это является дикостью, то человек не должен вносить раскол, что-то делая новое, что приведет к расколу. Потому что, например, поставить имя, выбрать какое-то новое, не которое есть в народе, оно не запретное, но соблюдение, то есть единство общества, это является фардом, это является ваджибом. То есть обязательно. Можно я прерву? У нас телефонный звонок. Давайте выслушаем зрителя, потом продолжим. Алло, салям алейкум. Алейкум салям. Салям алейкум. Буйрун. Алейкум салям. Алло. Алло, Иштема Зайтан. Да, меня зовут Бекир Джевдет. Я бы хотел вам сказать такое. И не только вам, ну вообще через ваш канал обратиться ко всем крымским татарам.
молодым девушкам, парням и их родителям. Наш в данный момент. И не надо Алло. никому не жениться, ни на другой нации, ни как там. Женитесь, пожалуйста, на своей нации. Увеличьте свой народ, пожалуйста. Вот что я хотел обратиться к вам с вашего телеканала. И будьте, пожалуйста, любезны, побольше об этом сказать. Мы А можете еще раз повторить, еще раз, потому что звонок немного прерывался. Повторите, пожалуйста, свое пожелание, наставление, которое было. Я еще раз хочу сказать, что женились на своей нации. Мы, крымские татары, нас народ малый. Нас очень мало, по крайней мере, по сравнению. И не надо жениться на... Вот такое пожелание было. Как вы к этому относитесь? И, может быть, у вас есть пожелание к нашей молодежи? На самом деле, это вопрос очень актуальный, потому что он связан с демографией крымско-татарского народа и связан со смешанными браками, когда крымские татары, например, берут в жены себе не крымских татар, русских, украинок и тому подобное. Мы говорили с точки зрения ислама и норм шариата. Этот брак действителен, либо же недействителен и дозволяется, либо же запрещается. Но в каждом народе есть своя политика самосохранения. И это не запрещается исламом, а более того, Аллах в Коране говорит: «И мы создали вас народами и племенами для того, чтобы вы познавали друг друга», то есть узнавали друг друга. И это говорит о том, что каждый народ имеет право на наличие своей культуры, своего языка, своих традиций. И любой народ, когда принимал ислам, его традиции смешивались с традициями ислама. И таким образом... Перенимали некоторые традиции, да. То есть, даже если посмотрим наши традиции крымско-татарские, в любой традиции я вам найду источник, концы, откуда оно пришло из религии. На это указывает Коран, либо же Сунна. И это очень много. Начиная от уважения к старшим, заканчивая гостеприимством и тому подобное. Что же касается молодежи, то я бы также советовал крымско-татарской молодежи стараться жениться на своей нации. Не потому, что это национализм. Нет, это не национализм. Национализм в исламе понятие совсем другое. Это когда человек свою нацию ставит, восхваляет и ставит выше над другими нациями. Это является национализмом, и это запрещается. Но когда человек любит свой народ, любит свой язык и хочет принести пользу своему народу, то это не является национализмом. Это больше как сохранение народа. Да, тем более сегодня мы нуждаемся в этом. Мы нуждаемся в том, чтобы наше количество оно увеличивалось. Более того, Пророк ﷺ говорил: женитесь на тех, которые часто рожают. И это говорит о том, что даже молодой человек, он должен выбирать себе спутницу, та, которая в состоянии рожать и много. Потому что одним из целей брака в исламе является это умножение. То есть увеличение численности. И сегодня мы, крымские татары, как никогда нуждаемся в этом. Потому что очень много нашего народа пострадало до высылки, во время высылки, после высылки. И сегодня он также остается в трудном положении, в трудной ситуации. И когда молодежь оставляет то есть наших девушек, крымско-татарских девушек, и женится на других нациях, то в этом есть угроза. Угроза того, что мы ассимилируемся, мы растворимся, и от нас только останется одно имя, либо же только название. Аллах Субхану Тааля дал нам право быть народом, Аллах дал нам право иметь свой язык, свою культуру и самосохраниться. В каждом народе есть культура самосохранения, либо же политика самосохранения. Возьмите чеченский народ, ингушский народ, дагестанский народ. У них это сохраняется. И особенно те малые народы, которые всегда подвергались угнетениям, у них выработалась политика самосохранения. И это также сегодня каждый молодой человек, каждый юноша, каждый крымский татарин, он должен осознавать это. Да, на юношеском максимализме, в начале, когда он еще молод, человек женится, он говорит: я не вижу разницы. Даже если она принимает ислам, на самом деле
все хорошо, но когда он уже достигает определенного возраста, он начинает скучать. Он начинает скучать по своим традициям, потому что зачастую в смешанных браках, ну, это происходит. Нельзя сказать мало либо много, оно наблюдается, когда забывается культура, забываются традиции. И человек начинает по ним скучать. Он скучает по своему языку, он скучает по своим традициям. И это приводит к тому, что когда он уже достигает возраста 50 лет, 60 лет, он начинает жалеть, что вот если бы я женился, конечно, нельзя говорить в этих случаях «если бы», но его дети не знают своего языка, его дети не знают своей культуры, это на самом деле опасно, и оно в дальнейшем приведет к проблемам. Сегодня старики, наши авторитеты, наши лидеры, имамы, муфти, проповедники, они должны побуждать молодежь. Они должны вести внутри эту политику, в том, чтобы молодежь женилась. Не подходить с точки зрения, потому что когда часто молодым людям, которые соблюдают ислам, им говорят о том, что женись на крымской татарке, он говорит, это национализм. Не с точки зрения нужно подходить, что один народ выше над другим, либо же одна нация выше над другим. Нет, это политика самосохранения. Это сохранение своего языка, своей культуры. С этой точки зрения молодежь примет. Если же человек подойдет, скажет, одни хорошие, другие плохие, то человеческая природа не примет этого. И поэтому должна быть мудрость в донесении то есть этого до людей, чтобы они женились на своих нациях. Молодежь, у нас время подходит к концу, поэтому, если вкратце можно, на каких принципах должны строиться семейные отношения между супругами? И есть ли в исламе патриархат, матриархат? Как на это смотрит религия? На самом деле, исламская семья, мусульманская семья, она строится на любви, уважении и на соблюдении своих обязательств и выполнении прав. Всевышний Аллах Субхану ва Тааля дал мужчине обязательства перед супругой. А также у супруги есть обязательства перед мужем. Обязательства супруга перед супругой – это ее содержание, обеспечение, воспитание ее, одевание, то есть предоставление жилья. Неважно, это покупное, либо же арендное, но чтобы у нее был свой уголок. Это что касается материальной части. Что же касается обязательства супруги перед мужем, она должна ему подчиняться абсолютно во всем, что не является запретным. Также она должна беречь имущество его, беречь честь, беречь семейный очаг, а также являться учителем и воспитателем будущих детей. Если в семье нарушается этот баланс, кто-то из них не выполняет свои права, например, муж не содержит, либо же, например, жена не подчиняется, не слушает, не послушается мужа, то начинаются проблемы. Проблемы, которые, к сожалению, перерастают в развод, либо же в рукоприкладство и тому подобное. И поэтому каждый, заключая брак, он должен подходить к этому вопросу осознанно. Подходить к этому вопросу осознанно. И что касается матриархата, либо же патриархата, то, без сомнения, и это в нашем народе, это принято, и это с точки зрения ислама, это правильно, в доме главенствует мужчина. Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Ар-риджалю каввамуна аля ниса». Аллах Субхану ва Тааля дал обязательств, либо же полномочий мужчине больше, нежели женщине. Не потому, что угнетается женщина, нет, потому что на него возложено больше обязательств, нежели на женщину. Салам, Сулейман, что пришли сегодня, конечно, все вопросы не смогли рассмотреть про отношения с родителями, с детьми, поэтому в следующий раз думаем, что этот же вопрос можем продолжить. А зрителям напоминаю, что это была программа «Истихамет. Направление». Мы с главой Совета улемов Сулейманом Хайруллаем говорили про семейные отношения и на каких принципах они должны строиться. Мы с вами прощаемся, ровно через неделю увидимся в этой студии и продолжим говорить про семью и про семейные отношения. Салах Нехал у нас.